Вас приветствует информационная служба канала БТБ в студии Виктория Третьяк. Президент Украины Петр Порошенко внес в Верховную Раду законопроекты об особом порядке местного самоуправления в отдельных районах Донецкой и Луганской областей, а также о недопущении преследования и наказания лиц участников событий на Донбассе. Соответствующие документы сегодня зарегистрированы в парламенте. Глава государства накануне на встрече с руководителями депутатских фракций и групп призвал их с особой ответственностью отнестись к рассмотрению законопроектов, поскольку они касаются мирного плана урегулирования ситуации на Донбассе. Петр Порошенко напомнил, что ключевыми элементами его плана являются вопросы особого статуса отдельных районов Донецкой и Луганской областей. Однако с полным соблюдением суверенитета и территориальной целостности Украины. Особый статус имеет четкое определение во времени – три года. Говоря о предложенном им законопроекте об амнистии, президент подчеркнул, что под амнистию не попадают преступники, которые совершили преступления по статьям Уголовного кодекса за умышленное убийство, терроризм, мародерство. Также Петр Порошенко отметил важность важность первоочередного рассмотрения проекта антикоррупционного закона, согласованного с правительством, и других документов, являющихся ключевой позицией по имплементации соглашения об ассоциации с ЕС. Наголошую на том, что угода по ассоциации ратификуется в полном обсязе. Подчеркиваю, что соглашение об ассоциации ратифицируется в полном объеме. Ни точка, ни запятая, ни одно слово от согласованного, профированного и подписанного мной 27 июня соглашения не меняется. И имплементация соглашения начинается с первой же минуты, потому что соглашение — это и верховенство права, и свобода слова, и решительные антикоррупционные шаги и решучие антикоррупционные кроки и реформы. Я думаю, что все. Я думаю, что де факто это программа реформ в нашей стране. -факто программа реформ нашей страны. Верховная Рада сегодня проведет часть пленарного заседания в закрытом режиме при участии президента Украины и начальника генштаба. На нем заслушают доклад по ситуации в зоне АТО. В полдень пленарное заседание продолжится в открытом режиме. В 13 часов по киевскому времени запланирована одновременная ратификация соглашения об ассоциации Верховной Радой и Европейским парламентом. Накануне Петр Порошенко внес раду законопроекта о ратификации соглашения между Украиной и Евросоюзом. Соответствующий документ зарегистрирован в Верховной Раде. 27 июня в Брюсселе Украина и ЕС подписали экономическую часть соглашения, которая предусматривает глубокую интеграцию, а также создание всей охватывающей зоны свободной торговли. В среду, 17 сентября, на своем заседании правительство планирует принять решение об имплементации соглашения об ассоциации с Евросоюзом. Об этом заявил премьер-министр Украины Арсений Оценюк в эфире одного из телеканалов. По его словам, кабинет министров будет выполнять соглашение с первого дня. Президент Украины Петр Порошенко уволил Ирину Веригину с поста исполняющей обязанности председателя Луганской облгосадминистрации. Об этом говорится в указе президента, опубликованном на сайте главы государства. Напомню, 10 мая этого года на должность исполняющей обязанности председателя Луганской ОГА Ирину Веригину назначил исполняющий обязанности президента председателя Верховной Рады Александр Турчинов. Чиновники Минобороны Украины, которые не участвуют в боевых действиях, будут переведены на гражданские должности. Об этом сообщил профиль и министр Валерий Гелитей на своей странице в Фейсбуке. По его словам, в ведомстве начали административную реформу. Ее цель – повысить обороноспособность государства и нарастить боевой компонент вооруженных сил. Напомним, ранее Гелитей предложил проверять руководство Минобороны и Генштаба на детекторе лжи. Из плена боевиков в Донецке освобождены еще восемь украинских солдат. Об этом сообщил пресс-секретарь президента Святослав Цыголко. Напомню, вчера у террористов забрали 73 бойца. За неделю освободили всего более 200 украинских военнослужащих. Сейчас боевики на Донбассе удерживают более 800 человек. Еще 408 считаются пропавшими без вести. Об этом сообщили в Центре освобождения пленных. Среди них не только военные, но и гражданские лица. Российское террористические войска продолжают обстреливать позиции украинских военных и активизируют деятельность диверсионно-разведывательных групп. Об этом сообщил руководитель Центра военно-политических исследований Дмитрий Тымчук. Концентрация сил противника отмечается в районе Лисичанска и Дебальцева. Российские подразделения перебрасывают и в направлении Волновахи. Боевики систематически ведут массированный огонь по местам дислокации украинских войск в районе населенного пункта Счастье. По словам военного эксперта, за прошедшие сутки зафиксировано более 10 продолжительных обстрелов из минометов, ствольной артиллерии и реактивной системы залпового огня «Град». Одновременно российские наемники обстреливают гражданские объекты, включая жилые дома. В ряде населенных пунктов на оккупированной территории Донецкой и Луганской областей отмечается создание военных комендатур войск Федерации. Пользуясь перемирием, сепаратисты на Донбассе продолжают получать подкрепление и вооружение из России. Об этом заявил верховный командующий объединенными силами НАТО в Европе генерал Филипп Бридлов. По его словам, террористы наращивают силы, а российские войска продолжают группироваться недалеко от Мариуполя. Несмотря на то, что перемирие помогло сохранить жизни людей, ситуация на востоке Украины скатывается к состоянию замороженного конфликта. Сейчас страны НАТО заняты тем, чтобы не допустить повторения гибридной войны, которая была проведена в Крыму и на Донбассе. «Мы уже четко знаем, какой сценарий был разыгран в Крыму, и начинаем понимать механизмы, как запускается гибридная война, когда в страну засылают маленьких зеленых человечков без опознавательных знаков. Получается, если такая война начинается, это как бы внутренний конфликт, это не вопрос к НАТО. Этим должно заниматься МВД. Но державы НАТО пришли к мнению, что если в страну член Альянса запустили зеленых человечков, и их можно отнести к стране-агрессору, в действие в вступает пятая статья Устава НАТО. Тогда Альянс может задействовать все необходимые средства. Нарушение перемирия на Донбассе фиксируют и представители ОБСЕ. Мониторинговая миссия призывает все стороны соблюдать Минские соглашения. Об этом сообщил глава миссии Эртугрул Апакан. Он требует обеспечить наблюдателям возможность выполнять свои обязанности после серии инцидентов, в которых жизни участников миссии подверглись серьезной угрозе. Напомню, вечером 14 сентября боевики под Донецком обстреляли из артиллерии группу международных наблюдателей. Более трех тысяч людей погибли, еще свыше восьми тысяч получили ранения в результате боевых действий на Донбассе. Такие данные содержатся в отчете Управления ООН по координации гуманитарных вопросов. Число внутренне перемещенных лиц, покинувших свои дома из вооруженного конфликта на востоке страны, выросло до 263 тысяч человек. Еще более 360 тысяч украинцев уехали в соседние страны, в основном в Россию. Это официальные данные, реальные цифры намного выше, говорят в ООН. Многие внутренние переселенцы предпочитают не регистрироваться, а статистика по беженцам включает в себя лишь людей, официально запросивших статус беженца. Кабмин создал госагентство по вопросам восстановления Донбасса. Об этом говорится в соответствующем постановлении правительства. Какие функции и полномочия получит новое ведомство, пока неизвестно. Однако на восстановление региона после боевых действий понадобится как минимум 12 миллиардов гривен. Об этом заявила уполномоченная президента по мирному урегулированию ситуации в Донецкой и Луганской областях Ирина Геращенко. По ее словам, боевики разрушили 21 город и 13 районов Донецкой области, 14 городов и 8 районов Луганской. На их восстановление власть будет искать средства за рубежом. Украинская власть готовит на конец октября или на начало ноября большую донорскую конференцию, в которой уже согласились участвовать наши партнеры из Европейского союза и Соединенных Штатов Америки для привлечения средств на восстановление Донбасса. И уже есть предварительное согласие, что будет привлечено на этой конференции примерно полтора миллиарда евро. В Львовской области продолжаются международные военные учения «Быстрый трезубец». В них принимают участие около 1200 солдат из 15 стран мира. Крупнейший военный контингент прислали США – 200 пехотинцев. Они будут отрабатывать совместные учения на случай гипотетической войны двух держав и появления на территории Украины так называемых «зеленых человечков». Во время проведения маневров задействуют более 50 боевых машин. Руководство учений призвало жителей не посещать местность возле Яворевского полигона и соблюдать правила движения при появлении на дорогах военных автоколон на протяжении первой фазы учений мы будем отрабатывать слаженную работу штабов по стандартным процедурам НАТО а также индивидуальную подготовку личного состава и выполнение типичных задач миротворческих операций вторая фаза это моделирование сценария проведения миротворческой операции и далее о том какие события ожидаются в Украине и мире еще увидимся до встречи Украина синхронно с ЕС ратифицирует соглашение об ассоциации. Планируется, что ратификация документа начнется синхронно в Верховной Раде в 13 часов по киевскому времени, в Европейском парламенте соответственно в 11. Украина и ЕС подписали 27 июня в Брюсселе экономическую часть соглашения об ассоциации, которая предусматривает создание зоны свободной торговли. 100 дней президентства Петра Порошенко. Что из обещанного выполнено, а к чему еще предстоит вернуться? Благотворительный вечер, посвященный сбору средств на реабилитацию военнослужащих, которые получили ранения в зоне АТО. На работу на велосипеде эта акция пройдет в рамках Европейской недели мобильности. Специальный докладчик по вопросу о правах внутренне перемещенных лиц Чалокобияни с 16 по 25 сентября посетит Украину. Он оценит положение вынужденных переселенцев в стране и обсудит пути обеспечения их прав. Состоится 69-я сессия Генеральной Ассамблеи Организации Объединенных Наций. Генассамблея ООН действует с 1945 года и является главным совещательным и представительным органом ООН, состоящий из 193 государств-членов.